FS130, разобранная в клочья. Ну, я ж люблю что-нибудь разобрать просто так, ради любопытства. В общем, долго-долго искал, почему что-то стучит. Разобрал клапанный механизм. Вот так выглядит шестеренка. Соответственно, она подплавлена. Причем это все произошло, потому что насос ускорителя вот этого вот карбюратора уже износился. То есть коса получала более объединенную смесь, соответственно, более высокую рабочую температуру. И как следствие кулачок подплавился и развалился. Но, разобрав клапанный механизм, все равно какие-то посторонние стуки при работе. То есть я проворачиваю коленвал, и что-то мешает крутиться поршню. Разбирая косу, искренне надеялся увидеть что-то интересное. Но все банально. В данном варианте поршень просто упирался в нагар. А его тут просто очень много. Почему он образуется, я уже говорил неоднократно. Это и режим работы, и качество топлива, и то количество масла, которое вы льете. Ну, на 130-ках это, как правило, люди не дают им развивать обороты. Для того, чтобы они нормально продувались, все-таки тоже им надо иногда в тапочек давать, чтобы все лишнее вылетало. Ну, у нас нажал-бросил, классика жанра. Поэтому нечего удивляться, что происходят такие вещи. Ну и, как правило, масло все любят у нас красное. Я не знаю почему, но прям обожают его. А если кому-то говоришь, что можно попробовать что-то другое, начинают спорить. Но, однако, как показала практика, никто не пробует, а просто свои домыслы выводят в факты.